Здравствуйте, зрители канала Ремонт Рено. Сегодня мы покажем замену задних амортизаторов на автомобиле Renault Megane 2. Так, в принципе, задние амортизаторы можно поменять, не поднимая, точнее, машину подъемник. Достаточно будет и домкрат. Что нам в первую очередь нужно сделать, это снять вот эти вот кожухи пластиковые. Здесь вот клипсы, и вытаскиваем и отводим кожух вниз. У нас сразу гайка крепления амортизатора появляется. Мы ее зачищаем. С той стороны делаем то же самое. После того, как зачистили и смазали, головкой на 18 мы срываем гайки. Можно вот их оставить наживленные. Затем нам необходимо либо стойкой приподнять колесо, но можно опустить машину, чтобы колеса у нас немножко поднялись вверх, тогда мы легко вытащим амортизаторы. То есть опускаем машину. Мы опускаем автомобиль для удобства на упоры. Можно использовать диски. После того, как мы опустили автомобиль, то есть нагрузили задние пружины, тем самым ослабили нагрузку на амортизаторы, нам необходимо открутить амортизаторы сверху. Крепежки находятся в багажнике, то есть снимаем вот эту, можно в сторону просто убрать. Вот мы видим раз болт крепления амортизатора и два. Болты откручиваются головкой на 16. Их сразу вытаскивают, да? Ну, у нас амортизаторы ослаблены, они никуда не денутся. К тому же наживлены снизу. Вытаскиваем болты. Вот теперь отворачиваем полностью гайки, которые мы оставили наживленные снизу. И вытаскиваем амортизатор. Хотим обратить внимание, чаще всего на задних амортизаторах выходят из строя вот эти вот втулки. То есть они отрываются. Поэтому их чаще из-за этого их меняем. То есть вот эти вот резинки рвутся. Также они часто рвутся из-за неправильной установки. Мы обратим на это внимание. Мы вот меняем амортизаторы, во-первых, конечно, для видео. Во-вторых, меняем, потому что стоят у нас не те амортизаторы, они, видите, заниженные. То есть у нас... Для Меганов турецкой сборки, это преимущественно седаны, все седаны, для них идут приподнятая подвеска и должны стоять вот амортизаторы, которые вот справа. Но во многих магазинах, там Exist, MX, они дают аналог, вот этот вот европейский амортизатор. Его нельзя ставить, нежелательно, он у вас долго не прослужит и жёг. Вот, кстати, это Monroe. Вроде бы неплохая фирма, но для седанов турецкой сборки только оригинал надо ставить. Итак, вставляем амортизатор на место. То есть вот он сюда должен встать. Но тут, скорее всего, понадобится помощник. Один вот будет вставлять сюда амортизатор, другой будет сверху наживлять. Итак, вот после того, как снизу ставили амортизатор, наживляем здесь болт. Так, вот после того, как сверху наживили амортизатор, мы его сдавливаем немножко и вставляем уже в балку. Теперь очень важный момент. Сверху у нас амортизаторы остаются наживленные. Мы сейчас можем смело поднять автомобиль, затянуть нижние гайки до упора, а верхние болты затягиваются только на полностью опущенном автомобиле. Иначе у вас вырвет салимблоки очень быстро. То есть верхние гайки затягиваем только на опущенном автомобиле. Даже желательно еще посадить водителя.
за руль, чтобы автомобиль немножко нагрузился, и после этого затягивать. То есть сейчас мы поднимаем, затягиваем нижние гайки. Теперь не забываем устанавливать на место пластиковые колики вот эти. Сюда клипсы. Так вот мы полностью опустили автомобиль. И только после этого можно затягивать вот эти болты верхние.